вел себя иногда чудаковато. Его родной брат любил показывать телеграмму, которую ему Мандельштам написал, телеграмма следующего содержания, «Именем покойной матушки умоляю выслать мне 100 рублей». И вот таким образом он общался с братом, общался с родными людьми, хотя это было достаточно излишне. Маленький рост, там, плюгавенький, со слабым здоровьем. Была комиссия, которая выдавала творцам, писателям деньги на похороны. Так вот, ему единственное, она при жизни выдала эти деньги. Сказали, давайте мы вам сейчас дадим такой с черным юморком. Но при этом вот этого маленького слабого здоровьем человека хватило смелости написать самое храброе стихотворение, адресованное Сталину. «Мне на шею кидается век волкодав, но не волки, а по крови своей, где финал...» и широкая грудь осетина, а в, первой, в, первом варианте и широкая жопа грузина. То есть у каких-то таких кипящих поэтов того времени смелости на подобное не хватило. В Коктебеле отдыхали писатели, и все время кормили на обед, завтрак и ужин коровьим выменем. Оно очень всем надоело. Но его терпели, пока однажды в столовую Коктебельскую не вошел Мандельштам и своим тонким голосом сказал «Господа, случилось огромное несчастье, я подавился в именем. И тут же все вскочили и побежали штурмовать, значит, главный офис э своих писателей э -э и требовать, э чтобы вы имя отменили. То есть была настоящая такая забастовка писателей, очень... Приятно думать о ней, где был Мандельштам, там классик Андрей Белый, еще молодая Бергольц. Э -э однажды э -э Мандельштам услышал, что вроде бы про него что-то говорит нелицеприятное Алексей Толстой. И на одной вечеринке, где было много людей, Мандельштам вошел в зал, смело направился к очень высокому Алексею Толстому, широкоплечьему, статному. Маленький подошел к нему, встал на цыпочки и двумя пальцами прикоснулся к его щеке и сказал «Считайте, что я дал вам пощечину». И ушел. А ушел он в камерный театр, где одолжил рапиры бутафорские и тренировался, потому что был уверен, что его сейчас Толстой вызовет на дуэль и очень удивлялся, что никакой дуэли не было. Храни вас Бог. Не говори никому, все, что ты видел, забудь птицу, старуху, тюрьму или еще что-нибудь, или охватит тебя, только у замкнешь при наступлении дня мелкая хвойная дрожь, вспомнишь на даче осу детский чернильный пенал. Или чернику в лесу, что никогда не сбирал.